И всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, зажигательный Ромчик. И сейчас мы идем играть на Мастера Ветра. Что ж, пожалуй, сейчас начнем. Портативный телепорт нам нужен сейчас. Вот так вот кидаем его. Попадаем на это белье. Кидаем вот так вот. Что-то тут не так. Либо у меня лагает, либо что-то вот случилось. Странно просто выглядит. Фух, охранник меня не задел. Просто, я думаю, вы сами видели, что я пытался залезть, но меня откидывало. А обычно не откидывает. Видимо, сейчас такой интернет, вот смотрите сами. Видите, она как медленно летит граната. Тут все по-разному бывает. Вот, залез с первого раза. Два охранника. Насколько я помню. И вообще должна была быть, по идее, вертолетика, но сейчас она ложка. Вот так вот. Потому что я променял вертолетик на силовое поле, на перчатку. И сейчас мы пытаемся дать вынос Мастеру Ветра. Обычно с вертолетика это было полегче. Вот примерно так. Мне повезло. Мы ему дали вынос. Все, мастера ветра больше нет. Это очень хорошо. Ходит сейчас лейтенант. И лейтенанта я сталкиваю вниз. Ну, точнее, он бьет меня, а я благодаря своему лазеру сталкиваю его вниз и сам отлетаю почему-то с ним. Вот так вот. И да, надо было закрыть балкой, я это не сообразил. Моя вина. Сейчас мы убьем лейтенанта. Надеюсь. Возьмем. Не, мы его не убьем, но хотя бы встанем вот сюда. Он нас пытается на следующий ход же зауронить. У него это удастся. И после этого хода мы его вынесем. А, нет. Он. Ну, главное, чтобы нас бил не лейтенант. Остальное все легко. У лейтенанта 30 атаки. А значит, что для меня будет один удар с его ружья, как, ну, в общем, 2 выстрела минус 100 хп мне. Надо что-то делать. Как бы мне убить было легче лейтенанта, я не знаю. Так что надо подумать. Возьмем, пожалуй, тогда и скинем его благодаря... Вот, благодаря сенсору. Нет, мы его не скинули, я надеялся скинуть. Но сенсорка просто попала в него и не убила. Да, я надеялся на большее. Ого. Неплохо. О, мало того, я еще и бью лейтенанта искрой. Но сейчас я могу как раз за это поплатиться. Потому что сейчас, если я его ударю, я отлечу. А, нет, я не отлетел. Мне повезло. Вообще, будь я, ну, лучше бы, конечно, было мне сейчас летать на ранце, но пока что есть у меня, ну, точнее, у меня и будет постоянно веревка. Лучше пока что пользоваться ей.
Это смерть лейтенанта. Вот так вот. Пойдет. На прислужников мы закинем эти, как там, авиаудар и постараемся их в воду вынести. Так, берем балку, растягиваем ее на максимум и бьем из авиаудара. Что ж, вот мы дали -1. А, нет, не -1, не показалось. Но, в принципе, они вот все на секунде от выноса. А этого прислужника можно будет скинуть потом с помощью грейпушки. Ну да, вполне можно скинуть. Все, мы берем ранец. Вот он нам понадобился наконец-то. Оп. Немножко перелетели, но ничего страшного нет. Нам надо поставить перчатку и взять УЗИ и попытаться хотя бы скинуть. Не скинем мы уже, это понятно, ну ладно, вот так вот. Что ж, мы не скинули, вот встанем вот сюда и будем надеяться, что перчатка нас защитит от всяких ударов. Да, меткое попадание было в дрона прямо сейчас. Скачем на канате. Вот желательно прийти вот сюда и ударить его с ружья. Нет, я лучше ударю его с шокера. Смотрите, сейчас попробую сделать вынос. Ходим вплотную и выносим. Вот так вот встанем вот сюда. Все удары к нам будут охраняться перчаткой. Смотрите. Вот, к примеру. Пока у нас действует перчатка, мы в безопасности. Потому что у прислужников нету оружия, кроме как ружья и кроме как там всякие базуки и бла-бла-бла, которые подвержены ветру. Встанем вот сюда. Мы скинули их в одно и то же место, и будет сейчас легко их убить. Из этого места, естественно. Как бы мне это сделать было бы лучше, по-быстрому? Вот надо подумать. Бараном. Нет, бараном не получится, потому что у нас стоит перчатка. Вот так вот. И мы проходим мастера ветра. У меня новый уровень. Нам дают 2 рубина, всякие оружия. И все очень хорошо. Маску ветра. Новый уровень, плюс 150 монет, плюс 20 здоровья и плюс очки. И, естественно, я их потрачу на атаку. Обязательно их надо потратить на атаку. С моим уровнем повышается уровень друга. Теперь у меня уже будет 500 жизней. У друга будет 390. Ну, неплохо. И у нас 1750 монет. И я вообще лучше бы их потратил на что-нибудь. Но нет, я буду копить.
Копить, копить и еще раз копить на антифриз. Ну или на что-нибудь еще. И мы прошли Мастера Ветра. Всем удачи. Не забудьте поставить лайк. Всем пока.